иду на праздник. Вы русский человек? Нет, я кришнаит. У вас вера. Харе Кришна. Давай споем Харе Кришна. Я не буду с вами петь. Пойдем петь Харе Кришна, не Харе. Чтобы вы поняли пример, знаете, как это происходит? Надо петь Харе Кришна и будешь счастлив. Есть, допустим, православная церковь, да? А есть католическая. Вот приходит агрессивный католик и говорит, будете по моим законам здесь жить. Вот Православные, они как бы говорят, извини, но почему ты со своим уставом в наш монастырь? Я говорю, это мне по барабану. Ваше слово, вынос, и если хоть кто мне слово здесь скажет, и будет, а здесь таких людей куча, просто либо в нос, либо в челюсть. Все, весь разговор. Все наше руководство уже поднялось против него. И главный человек, главный патриарх наш, он сказал, этого человека решать все вопросы. Ваш патриарх Шикшаштака сказал решать все через суд. Госвами Махарадж. Хорошо, когда он вам сказал это? Это не важно. Когда Катерина Госвами Махарадж сказал вам решать все через суд? Вам достаточно, вы получили письмо. Скажите, пожалуйста. Вы получили письмо от рекс-секретаря? Нет, не получил. А кто у нас рекс-секретарь? Шикшаштака? Вы? Шикшаштака мне написал, что Катерина Госвами Махарадж сказал, что давай меня в милицию. Вот сейчас представитель его приедет опять с вами будет разговаривать, так? Ну, и что вы еще хотите? Кто представитель? Ну, вы. Скажите имя представителя. Мне туда сказать в камеру специально, там так прям да. так вот прям вот. Скажите имя представителя. Вот. Скажите имя представителя. Кто? Девананда. Девананда Пандит. С ним уже много раз разговаривали и просили, чтобы был еще один центр Искона открыт, потому что преданные собираются в другом месте уже давно. Но Шикшаштака не разрешает. Почему сейчас вот нету этого второго центра? Он есть, прямо в данный момент идет программа на коммуну 100. Я отсюда туда поеду. Потому что я сюда хожу 17 лет, 17 так как здесь божества стоят. Еще раз повторяю, здесь даже не было котлована. В 2007 году я сам принимал участие в строительстве. То есть вы как бы здесь уже... Я просто в этом движении 17 лет, поэтому я вот говорю, что я 23 года. Я сам старший преданный здесь в Челябинске. Это не говорит о том, что вы можете обманывать преданных и забирать у них деньги, если вы уже 23 года. Это фантазии. Это не говорит о том, что если вы фантазии. 17 лет здесь, что вы можете выламывать нам челюсти. Ломать руки. Пойдемте споем вместе Харе Кришна, и все будет хорошо. С вами пока никак не получается. Ну как? Как только как вы не избавитесь получается? от своего Пойдемте стремления нас попоем Харе убивать, Кришна. как только избавитесь от этого. Вы сейчас такой веселый, хороший. Группа Рамбала, я всегда веселый, хороший. Отдайте деньги. Завтра вы нападете на меня так же, как вы отдайте. это сделали вот здесь вот на... Если бы я на вас хотя бы раз напал. А это вам докажут в суде, вы не переживайте. Хорошо, давайте встретимся в суде. Я готов в суде. Я не боюсь вас. Уже через 7 дней. Через 7 дней встретимся в суде. Я не боюсь вас. Так что все будет в порядке. Если вы были бы нормальный, как вы называете, человек, который уважает наши законы, наши правила, вы бы никому бы нас просто-напросто вот так вот за забором бы не разносили. Вот если бы вы были нормальный человек, вы бы переписали храм на Искон, когда Катерина Госвами Махарадж вам сказал переписать храм на Искон. А вот это... Но вы не переписали его, вы сказали, я сюда вложил много денег, это мой частный дом. Опять, это только однобокая ваша правда, которой вы защищаетесь. Это правда всех тех, кто сюда не ходит. Я не боюсь суда. Суд выше, он наверху. Господь Кришна рассудит, Ямараджа рассудит. Вы боитесь именно это. Поэтому Потому что давайте сейчас все придумали. Поэтому это вы выше шагов души, да. Пытайтесь. Сломать мне ребро, разорвать мне... Наговаривайте. Я уже зачем наговорить? Вас... Но здесь ваша жена на меня кинулась, забирала сейчас камеру. Это правильно сделал, потому что после того... Камеру, Я сказала убрать, я не вы люблю, себя когда меня так ведете. снимают. Вы заволосы Я даже сейчас не вытаскиваете отсюда преданных. Я даже Заволосы сейчас не верю, что вытаскиваете. вы меня не пришибете. Но мне весь мир кришнаитский сказал, не бойся его. Не бойся, не Так что бойся. я вас не боюсь. Больше ты не будешь никого кидать, не бойся. Тебе не позволю я больше обманывать бабушек. Так что не бойся. Ни один волос у меня не упадет. Конечно, ни один голос. Ямараджи рассчитаются с нами со всеми, до чего Вас засунут. намекают уже про Наимадутов, а вы никак не вникаете. С вами приходят люди, уже в черных одеждах. Вы уже а много все раз еще не пугали понимаете. и сказали, что меня заберут в милицию, посадят. Харе Кришна. Или просто вы заплатите деньги бандитам, они меня убьют. Вот не пускают в храм, представляешь? На день явления Господа Кришны пришел, не пускают в храм. Говорит, мой частный дом, я не буду тебя пускать. Вот такой концерт сейчас. Харе Кришна. Харе Кришна, Андрей. Не пускает меня в храм. Вот. Боимся Такая ситуация. Пришибает прямо. Да, говорит, я там буянить буду, не буду петь Харе Кришна, не буду танцевать, буду буянить. Вы слышали, вот такая как я это ситуация. сказал, да? Пришибает. Наверное, даже записано это. Ладно, Гуру Парампара, хватит цирк устраивать. Я хочу в храм пойти. Я Богу пришел. Сейчас сядешь в машину и поедешь.
Куда поеду? В Куда милицию? тебе надо? В милицию. В милицию поеду. Вы меня все-таки выгоняете из храма, да? А потом, А ты потом в поедешь, тюрьму меня посадят. а потом ты поедешь туда, куда считаешь нужным. Ну, вот. И так будет Хорошо, всегда. я потом поеду на другую программу, в Пожалуйста, другом там месте, где расскажешь преданные это все опять собираются. в очередной раз. Да, расскажу, как вы отсюда Раз. выгнали меня, Тебя, да, да, раз. тебя- Как я А вот тебя Андрей здесь видит, увидела, Андрей как свидетель. Как тебя Андрей, здесь видишь, меня ударили, всё выгоняют, как выгоняют. да, не пускают в храм. Там вот Ты уже стоят свидетель, два потому что вооруженных. когда он цепочку поднял, он уже сразу взял на Райне в свидетели и ее. А как ты думаешь, Уже будешь меня грабить и свидетелей? Я ограбил, у него цепь сорвал. Содрал у меня цепочку, Не пускал, он убежал. здесь такой стоял, упирался, 60 килограмм против него. Он говорит, ты мужик или кто? Мне говорит, на пистолетах или на ножах. Давай. А ты вот возьми вот просто вот по своему тяжести кому-нибудь хоть вызов кинь раз. А то бросаешь вызов вот такому, как мне. Я вызов не бросаю. Бросаю. Перепиши, пожалуйста, храм этот на исход и отдай деньги бабушке. Это все, что я от тебя хочу. Тебе никто, у тебя квалификации нету. Да, ну, Тебе хорошо. давали вот возможность Квалификации охранять. нету, Но хорошо. вот квалификацию судить и исполнять тебе никто не давал. Если нет у тебя этого образования, Тогда ты пусти не меня, я видишь. пойду Ну, учиться петь на зачем я речи. такого страшного человека, как ты, Чего мне который вдруг меня страшно покалечил, стало? вдруг запускать тебя будут? Ну где? Вся логика тебе, Покалечил, здорово, не стыдно тебе. вся логика твоя, вот это вот. Только вот возьмите камеру на суде тоже, чтобы она была. Потому что мы возьмем, будем показывать стерео. На Хорошо. суде будет камера. И когда мы У нас докажем будет это, суд, мы будем и судить, когда значит. мы докажем, Когда мы докажем, что что так и было, обманули что на так и деньги было. бабушку. А это, видишь, это к тебе не относится вообще. Это относится к тебе, я знаю. Ко мне это я хочу, относится, чтобы ты ко отдала мне это деньги. относится. Да. Относится еще к бабушке и еще к одному человеку. Она сейчас во Вриндаване. Если ты захочешь, И она не хочет ехать сюда ты можешь выписываться. выставить ее. Пожалуйста. Она не хочет Ты хочешь сюда ее из приезжать. Вриндавана выгнать. Это ты хочешь, ты поставил Я не условия, хочу. чтобы она приехала и выписалась. Я продолжаю Только тогда ты заботиться. отдашь Я деньги. продолжаю заботиться. Продолжаешь заботиться? Да. Я сегодня звонил во Вриндаван, разговаривал с ее сиделкой, она сказала, деньги никакие не получала, и она попросила преданных, чтобы они решили этот вопрос с Махараджами. Написали Садху Свами Махараджу об этой ситуации. И он будет разговаривать с Шикшаштакой, почему в Челябинске такая ситуация, что детей в храм не пускают и обманули бабушку на квартиру. И этот вопрос вы будет вызвали, решаться. Вы вызвали прямо со своего пульта? Вот, К сожалению, у вас, вот, конечно, нет вот этих прав. Вот. Плюс еще, кстати, два дела. Второе дело за клевету. Вот. Два адвоката Хорошо. работают с тобой. за клевету. Второе дело за клевету. Я тебе докажу, что я не срывал цепь. Я докажу тебе, что я никуда не убегал. У меня очень много свидетелей. Правильно. Сардарма, вся группа. Я Вся докажу вот эта всем. группа, Все которая слышали, живет, как ты подбросил они наркотики мне сюда решили. Они все свидетели Все у тебя, слышали, все потому что слышали. все тебя боятся. А Ты вот- их всех подговорил вот этот против момент, меня. вот И этот я момент. сейчас иду, А тебя никто я не не боится, боюсь, да? я не боюсь. Я иду против вас всех, потому что я хочу, чтобы была справедливость. То есть я не иду. И вы в взял, день явления говорит, Господа Кришны сейчас, не говорит, я тебе пускаете меня в наркотики храм. подброшу. Телевидение сюда вызвал, но, видимо, телевидение вызвал, может, уже даже и где-то и подкинул. Вот. Это у вас И фантазия говорит, такая. Я, будет, говорит, да? ты, говорит, наркоман конченый. Слышали? Сейчас наркотики будет все здесь, Ни все один человек телевидение не будет. слышал его. Здесь все слышали. Сейчас, говорит, через 20 минут вас тут накроют. Это про себя, Своих вот, людей. про себя вот так Тот рассказываешь, здесь да? сидел, да сидел, Да он стоял прежде с нами, просит сколько это, и так покушать. нас сдавать. Ты знаешь, как В это смысле называется сдавать? вообще? В смысле Не сдавать? надо, что с тебе Не надо надо наговаривать объяснять. на меня и говорить, что я такое говорил. Наговаривать, сразу испугался. Кого За меня правду бояться? свою. За какую Ну, правду? Ты Мне хочешь кого сказать, что я бояться? придумал все это? Ты постоянно все Я рассматриваешь, придумал, да? а все остальные... И жена у тебя постоянно обманывает, все сплетни всякие распускает. Вот это и называется бандитский Петербург в твоем смысле. Бандитский Петербург, Да. это у тебя здесь. Когда у тебя здесь 3 трехэтажных дома, и ты Я обманываешь тебе уже преданных. Одних моих 2 квартир московских достаточно, чтобы их построить. Каких Я тебе уже московских это квартир объяснил. ты здесь жил? Я тебе объяснил. Ты обманул людей и Я построил тебе эти еще раз. дома. Я тебя хоть раз обманул? Ты меня Приведи постоянно мне вот обманываешь. сюда, Вот приведи сейчас, человека, вот которого сейчас я обманул. постоянно меня обманываешь. Приведи. То, что ты Все- сотворил, что ты Все сотворил в все те, воскресенье. кто там находится Что сейчас ты в другом сотворил в месте и воскресенье, проводят праздник, ты их всех никуда от обманул. тебя не денется. Ты Харе получишь Кришна, полностью. Харе Кришна, пускай Господь нас рассудит. Я не отойду, Нас я буду здесь. рассудит на данный Я момент. буду здесь до конца. Суд Российской Пока Федерации. не перепишешь Они этот Господь. дом на Искон, пока это не Да. будет храм Искона, я буду сюда Он приходить. храм Искон уже есть.
Перепиши храм. Тебе много неизвестно, ты даже не знаешь, что это такое. Перепиши. Когда Храм тебе, Искон. знаешь, Я знаю, как ты обманул всех. Когда тебе люди Как ты обманул всех и закрыл этот храм. Я уважаемые знаю это объяснят, и когда по сети, по нашим Уважаемые, это пройдет шишашка. официальные письма по разъяснению Шишашка нашего уже положения, всем начал писать даже на меня. учитывая это, даже учитывая, ты все равно будешь приходить спасать свою кожу за то, что ты меня покалечил. Все равно, я тебе еще, ты можешь пылить куда угодно. У меня одно направление. Ты будешь там. Суд с тобой будет разбираться. И я тебе говорю, и больше другого варианта нет. Самое главное, Желаю тебе счастья и божественной любви. Хари, что, на этом разойдемся? Харе Кришна. Харе Кришна. Давай станцуй, давайте там наверху божества. Пойдем танцевать? Нет. Я к божествам пришел. Я на самом деле. христианин. Христианин, Это да. дом частной собственности? конечно. Это на самом деле сознание И вот это, общества. вот это сейчас, Кришны Искон. это сейчас Это храм. спасает кожу свою за избиение. Это И храм. придумывает разные Посмотри, у него Сдал, где-то избиение. сдал. Вот он... Это частная собственность. Да, да, Нет, частная это собственность. религиозное общество Это сознания частная Кришны собственность. Искон. Оно оформлено как? Оно, собственность. это Искон. Да, Пускай он Специально, покажет чтобы он документ. на таких было Покажи документы, пожалуйста. Как он Не надо ничего, я показываю, я не обязан вам ничего Вот показывать. такая, Сергей, ситуация не пускает, Потому меня что этот человек просто... Меня хочет сдать в милицию опять. Вызвали в милицию. Ты представляешь, вот такая Ты что, ты ситуация. был жив тогда в тот раз? Ты все видел? Он знает, как ты обманул бабушку, как А ты, он вообще 1 200 000, бабушка он не вообще отдает. здесь- он вообще здесь полгода, как он знает? Чего он здесь полгода? Полгода всего. Это друг мой, я знаю его давно. А то есть он Сергей, свидетель, что я он не обманул? свидетель, А я то просто ты сейчас говорю, его тоже свидетель я не буду видишь? никого брать свидетелей, зачем мне брать Ну свидетелей? так, а то так и говоришь, что это не твой свидетель. На работу надо. А то он меня не знает. пускают в храм, я А хочу то он в храм знает сходить. сразу, он знает. знает Что ситуацию. ты сейчас его засвидетельствуешь? Мы работаем Потянешь раньше его вместе. тоже. А мне зачем это надо? Ты сейчас всех затянешь. Это ты своих всех друзей. тянешь. Это Ну. ты. Тут полхрама моих друзей, которых я конечно. привел. Ну, Со спортивных клубов, с работы. Человек с работы это. Со спортивных Ты клубов. позоришься. Чемпион мира по культуризму сюда я привел. Саша, ты знаешь его. Так что я хочу пойти к своим друзьям. Позволь мне пройти в храм. Ребят, я хочу, Харе Кришна, хочу пойти в храм, не пускают. Ты что делаешь? Ну как так? Вот он говорит, моя собственность, частный дом и все. Молиться надо. Молиться, молюсь, не пускают. Вот хозяйка дома не пускает меня. Моего мужа чуть не убил, а я его не пускать. Он еще детей не оставил без отца, а я его должна пускать. Ой, Ну, как вы может- наговариваете. Да, слушай, Нет, а вас как ты зовут? уже... Меня зовут Ананда Дас. Ананда. Вы конкретно чего хотите сейчас? Да. Я хочу на праздник, там день явления Господа Кришны. Ну, вам- Там божества, я хочу. Вам объясняют, что вам отказано в посещении. Они не могут мне отказать. Это храм. Ну это храм. Здесь люди приходят сюда молиться. Они утверждают, что оформлено как А они частная пускают ждать. Сейчас А на прокуратура частную сюда- собственность, они кого Это не хотят, частная того и пускают. собственность. Я объясню вам, молодой человек. Это не Ну, частная значит, собственность. докажите вы, что это не частная собственность. Я Нет, докажу. он мне это- Докажу. Докажите. Сюда приедут люди из прокуратуры. Несите документы. Он какие-то. прокуратурой нас слил. Это Вот. не частная То есть собственность. Он переживает. А как вы эти хотите? связки. Прокуратуре я Я вас могу говорить, слил. не могу просто. А, много говорить не можете, у вас связки, да? Потому что он их передает. Вы уже много наговорили уже, конечно. Сейчас будете в прокуратуре все это объяснять. Спасибо. И там будем в судах встречаться и будем разговаривать, как вы обманываете людей. Вы что думаете, я оставлю это просто так? Я не оставлю это. Беспредел в Челябинском храме закончен. Не будет больше беспредела. Можете пугать меня милицией, можете садить. Но сейчас сюда приедут все службы. Полиция, ГУВД, прокуратура. И будут выяснять, кто прав, кто виноват. Хватит уже пугать Вы преданных. же знаете, что это не здесь надо Ты выяснять. забыл, что должна приехать, наверное, ну как бы потерпевшая с твоих слов-то. Нет, она не приедет, она будет во Вриндаване. А кто ее представитель? Приедет человек, если надо, представитель. Приедет, Сделал. Вот есть Туштимата же, она ухаживает за ней, она живет во Вриндаване. Она сейчас в данный момент прилетела в Москву, по этому вопросу разговаривает с махараджами. Деньги она не получает. То, что 1 200 000 забрали, она это все подтвердит, она уже разговаривает с махараджами по этому вопросу. Я с ней сегодня В правовой разговаривал. форме, пожалуйста. Да, в правовой форме, да. Вы обманули. Это мошенничество. Не, мы- Вот 2 человека мошенника. Вы как Семья бы- Барабановых. Вы докажете это. Вы Мы докажем это. Потом Так это получите- надо в суде решать. Вот Да, мы будем это Потерпевший решать в суде. представитель потерпевшего Да. и в суде решать. Хорошо. Естественно, вы что сейчас хотите? Здесь я на праздник. А, вы, пришел, кстати, здесь праздник. вы, Вам, кстати, я объясняю, вам Вы, кстати, отказано. еще третье Дальше-то получите, сколько? еще третье за клевету, опять, слава богу, Хорошо, хорошо. этот закон вышел. Давайте на улице будем, здесь душно. Парни, ну я хочу в храм сходить. Вот вы реально туда не пройдете. Вот, Давайте у меня там я мама еще сейчас. У меня сейчас мама там поет Харе Кришна.
Она приехала сюда. Я что, не могу пойти к своей маме и попить на Харе Кришна? Почему я не могу? Маму пустили. Мама отказана. Ее, наверное, не заметили, она прошла. А жену мою меня не пустили. Видели? А жену почему не пускаете? Потому что жена провоцирует постоянно. А, жена провоцирует, хорошо. А мама не провоцирует, жена Маму провоцирует. я не знаю. Вот, а жену вот не Вы так тут посмотришь, решаете, да? Не так это. Вот, А помнишь, вы кричите на помнишь, нее, как ты выгоняете кричишь? Вот это- ее. вот это тебе так Она нравится. служит божествам Это ты год там целый. присутствуешь. Служит И божествам. сразу еще Есть она- люди, кто ты знает, присутствуешь. и они говорят, что она год служит божествам Ты лично. присутствовал Гирлянды в этом, как делает. ее вот А вы на объявили? нее кричали, Ты да? присутствовал в этом? Есть люди, кто присутствовал, видели. Вот. А тебя что-то вот не видно было. Харе Кришна. С Магнитогорска приехали? Не, мы тут. Не обязан. А вы здесь работаете сейчас, да? Покажите, это что здесь, цех? Покажите, пожалуйста. Здесь цех, да? Невозможно, А, вы вы работаете. вас не пустят. Да, Всё, да. еще. Так, ребят, не надо меня вытаскивать. Ой, что меня? Частная собственность, до свидания. Какая частная собственность? Это Солнышко, давайте. Да, вы, не надо нападать на мою жену. Вы что нападаете на жену? Убери автомат! Руки, давай, выходи, частная собственность. Какая частная собственность? Вы Выходи, что тут давай. напали, Вы что напали-то? Все я сказал. Ты что на мою жену напали? Как твоя фамилия? Скажи. Частная собственность, давай, Фамилию до скажи. свидания, сказал. Фамилию скажи, пожалуйста, мне. Фамилию назови. Ты напал на мою жену, стукнул ее автоматом и вытащил за руку. Фамилию мне назови. Не было ничего. До свидания. Фамилию мне, пожалуйста, назови. Фамилию назови. Выходим. Какой выходим? Фамилию назови мне. Частная собственность. Частная собственность, фамилию назови, ты применяешь силу. Никто силу не применяет. Фамилию назови, говорю. Сейчас еще. Фамилию свою назови. Вы нарушаете закон. Я говорю, фамилию свою Частная назови.